ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Сегодня в 10 утра в городе сработала учебная сигнализация. Это ежемесячная проверка сирен оповещения. Сигнал подается одновременно во все крупные населенные пункты нашей республики. Цель – выяснить, насколько качественно работает система. К этому горожане уже привыкли. Мы поинтересовались, знают ли ухтинцы, что делать в случае настоящего сигнала тревоги. А тут нет ни опознавательных знаков, куда бежать и что делать. Нигде не указано по Ухте. Я даже не знаю, может быть, есть тут где-нибудь бомбоубежище или еще что-нибудь. Не расположено ни знака, никакой информации. Верно, сначала надо включить радио, послушать, что говорят. Ну а так, в принципе, предупреждают же, что будет оповещение, и все, как бы нормально все. Я не знаю, как все поведут, так и я поведу. Домой бежать. И что там дома будете делать? Ничего, спрячемся. Надо знать какое-то ближайшее убежище. ГОЧС. Я думаю, что работники ГОЧС обеспечат надежный доступ к этому. Маме скажу, позвоню маме и все. Бежать в лес, девушка, надо. Зарываться куда-нибудь, да. Ну, наверное, надо искать где-то бомбоубежище какое-то. Ну, обычно включают, если, например, какой-то выброс хлора, аммиака или еще что-то, то, соответственно, нужно бежать наверх. Надо собрать документы, все необходимые, взять необходимое количество денег, минимальное количество продуктов и воды, и выдвинуться к ближайшему пункту эвакуации или пункту сбора, который будет, скорее всего, указан, наверное, в радиопередаче. Если сигнал оповещения звучит дольше минуты, значит это реальная, а не учебная тревога. Самое первое, что нужно предпринять – найти ближайший источник информации. Алгоритм действия озвучит по радио и телевидению. Как правило, надо либо отключить все системы жизнеобеспечения в квартире, покинуть ее, направившись в ближайший эвакуационный пункт, адреса которого тоже будут передаваться, взять с собой запас продовольствия, самых необходимых вещей, продовольствия на 2-3 дня, документы в обязательном порядке. Если остаются дома, то надо, как правило, закрыть все окна, форточки, чтобы не было поступления воздуха. Если это химическое заражение, хлор, мы поднимаемся выше, аммиак мы опускаемся ниже. Оповещение дается, когда возникает угроза воздушной атаки, то есть нападения вероятного противника. Когда происходит крупная авария на потенциально опасном объекте и есть угроза химического заражения, либо при крупном лесном пожаре.